Всем привет, это мое новое видео, и это будет тест на психику. Так, смешно, но я еще не знаю. Серьезно? Чё нахрен? Согласен, это пика-пика. Логично зажарить. Логично. Извини, что трясет немного. Сейчас звук убавлю, извините. Ой, погасло. Извините. Прикольно. Начинаем. Это ролик с Пози. Тоже тест на психику. Если тебе это смешно, то нажми F5 и снова попробуй это найти. Ну а для тех, кто прошел, добро пожаловать на тест на психику челлендж. Перец и дичь. Это означает, что каждый раз, когда я буду смеяться, я буду есть перец чили. Вы представляете себе, какую... Расскажи об этом, друзья. Надеваем наши наушнички. Первый видосик. Ой, здесь есть котик. Ой, господи. Это вообще кот? Блин! Я забыл! Ну ладно, давайте досмотрим до конца. Я впервые вижу лысую кошку, которая шипит. Я и сам впервые вижу. Офигеть. И вот такое мое лицо, когда я его видел. Мутанта, чем на кошку. Что это было? Да хрен знает. Надо сдержать свое слово. Я беру целую ложку. Не. Какой воды? Смотрите, сам прикол сейчас будет. Давай. У меня все получится. Смотрите. Ту-ду-дум. Извиняйте за кашель, потому что я болею. Я уже об этом говорил в прошлом или позапрошлом видео. Хрен знает. Офигеть! Офигеть, офигешеньки! Мой язык, он горит! Следующий видосик. Что ты смотришь на меня? Что? Жестко. Я сдержал свой смех. Кстати, когда я буду кашлять, это означает мой смех. Потому что, когда я начинаю смеяться, у меня кашель выявляется. О, медведь. Что ты делаешь? Что ты делаешь? Лайфхак! Лайфхак, как отогнать медведя? Он ушел! Он просто взял и ушел! О, Интерстеллар! Я смотрю. Давай. Ладно. И сожги еще одну ложку перца. Что-то мне подсказывает, что мне надо сделать чуть-чуть
поменьше. Слишком острый. Я же могу просто помереть, если съем больше. Раз, два, три. Дебил. Дебил. Быстрее следующий видосик. Серьезно. Земля летает. Может быть, настало время это изменить? Ты прав. Время это изменить. Майнкрафт будет более реалистичен. Я рад, что наш меня не слушал. Майнкрафт станет великолепно. Теперь стал реально лучше. Майнкрафт стал более реалистичным. Рад, что мы решили. Я нет, а я не буду. Если бы Майнкрафт стал реалистичным. Извиняюсь. Мы должны приготовить. Нам надо прыгать. По-моему, это плохая идея. Там очень мелко. Майнкрафт реалистичен. Мы умрем моментально. У нас нет выбора. Просто прыгаем. Он уже близко.